Здравствуйте! Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Добрый день. Спасибо за приглашение. Недавно произошло важное событие. 6 мая состоялась первая поездка для паломников Санкт-Петербурга по обителям Волховского района. Туристы посетили Староладожский Никольский мужской монастырь, Староладожский девичий женский монастырь и Зеленецкий мужской монастырь. Вот расскажите, пожалуйста, как все произошло, как это было, какие впечатления остались у туристов, и будет ли продолжена эта работа дальше, будут ли еще поездки? Я очень рад, что вот наш новый такой летний сезон начинается с реализации проекта, который мы обозначили. Везде он представлен как обители Северной Земли. Это 3 монастыря объединились воедино, чтобы стать доступнее для широкого круга паломников прежде всего, потому что мы все-таки рассчитываем, что возможностью приехать из Санкт-Петербурга воспользуются жители северной столицы, Ленинградской области, чтобы в один день посетить сразу 3 древних монастыря, потому что если мы берем исторически, то мы увидим и Староладожский, Никольский, Успенский, и Зеленецкий. Это все-таки монастыри, древние монастыри, которые представляют и архитектуру, и духовную культуру нашей Святой Руси. Поэтому мы так и обозначили, да, обители Северной Земли. Первая поездка удалась. Есть работа над ошибками, потому что мы что-то обязательно скорректируем. Но в первую поездку у нас поехало где-то 14 человек. Вот. Мы надеемся, что, представляя эту возможность посетить наши монастыри, люди будут интересоваться. Почему? Потому что это действительно очень интересно соприкоснуться с древностью, потому что нужно отдельно предпринять поездку, путешествие, допустим, если добраться до Зеленецкого монастыря, потому что там есть свои трудности, часть дороги не асфальтирована и прочее, ну, и он находится все-таки отдаленности. А здесь мы предлагаем нашим паломникам, может быть, туристам взять и вот так на субботний день, потому что поездки проходят по субботам, из Санкт-Петербурга мы выезжаем рано утром, и в 19 где-то часов автобус уже с паломниками прибывает назад в северную столицу, разводит по станциям метро, откуда мы и собираем людей. Поэтому очень надеюсь, что вот это, так сказать, работаем в тестовом режиме, что-то мы подчищаем, что-то мы регулируем, но я уже вижу по отзывам, что вот это путешествие, оно будет пользоваться успехом. Вот я недавно прогуливался по нашему Никольскому монастырю, и мне встретился человек из Москвы. Он сказал, что это совершенно другой мир здесь. То есть я считаю, что это такие поездки важные и полезные. Прикоснуться к святыням, потому что в каждом из наших монастырей есть перед чем помолиться, о чем задуматься. И, конечно, как награда для наших паломников, это возможность прикоснуться к мощам преподобного мартирия Зеленецкого, потому что это тоже некая драгоценность духовная для Зеленецкого монастыря. Но у нас же тоже есть, у нас есть частицы мощей, у нас есть чтимые иконы и Пресвятой Богородицы, и святых, поэтому, конечно, для людей это будет возможность не только увидеть исторические какие-то объекты, потому что мы организуем и для паломников организуем и экскурсии, организуем некие богослужения, допустим, в том же Зеленецком монастыре будет совершаться молебен перед мощами преподобного. Но и знаете, как говорится, эта поездка, все включено, потому что у нас есть сумма пожертвования, и уже эта сумма пожертвований распределяется на 3 монастыря. Да? То есть каждый монастырь для своего развития получит пожертвования от людей, которые предпринимают поездку. Ну и плюс, конечно, в каждом монастыре для наших дорогих гостей мы предлагаем монастырскую трапезу. Где-то завтрак, где-то обед, и где-то и ужин. То есть это получается очень здорово попробовать монастырские яства, вот поехав в такое путешествие. То есть очень насыщенная программа. А как всех записаться? приглашаю. Как записаться? На нашем сайте nikmonos.ru есть специальный раздел, специальная страница обители Северной Земли. Заходите, звоните, присылайте нам свои заявки, мы обязательно
оперативно созваниваемся. Эта поездка совершается раз в месяц, в конце месяца. То есть в конце каждого месяца по субботам можно будет вот так вот, не затрагивая вопросы, как добраться, как поехать, как посетить, будет комфортабельный автобус, который закупает наш монастырь, оплачивает расходы на доставку наших паломников. Поэтому хорошее начинание. Надеюсь, что оно получит отклики и жизнь в будущем. Это здорово. И вот такая поездка, она организована, она продумана. Вот вообще продумано действительно все до мелочей. Вот все. Очень приятно. И очень-очень вам огромное спасибо. И дай Бог, конечно, чтобы мы вернулись еще несколько раз сюда. Поездка изумительна, все уже было сказано, поэтому огромное спасибо и низкий поклон всем организаторам, всем фотографам и всем-всем-всем. Отец Филарет, предлагаю перейти к ответам на вопросы наших телезрителей, которых накопилось немало. Я напомню, что благодаря широкой аудитории телеканала «Союз» вопросы нам присылают со всех уголков страны и даже из-за рубежа. И к нам поступили 2 вопроса, связанные с суррогатным материнством. Первый звучит так. Суррогатная мать вынашивает плод в своей утробе и рожает ребенка. Биологически она не является матерью, так как использован генетический материал других людей. А скажите, по Божьему закону, кто является матерью этого ребенка? Вот есть документ «Основы социальной концепции Русской Православной Церкви». И если возникают такие вопросы, пожалуйста, почитайте этот документ, потому что в этом документе есть объяснение тем этическим, нравственным вопросам, которые так или иначе существуют в нашей современной жизни. Безусловно, суррогатное материнство, оно не приветствуется и не благословляется. Потому что это вопрос, еще раз хочу сказать, этический вопрос, когда моральный вопрос, когда нарушаются права человека. Кто здесь мать, кто здесь отец? Безусловно, так как мы являемся все-таки биологическими существами, и берется продукт от конкретного человека, конкретной личности. И в том материале, который берется, это же материал, информация родителя, который отдает какой-то биоматериал, да, для вынашивания и все прочее. Отношение к той же женщине, которая будет вынашивать, тоже вопросы этические, вопросы нравственные. Подрывается авторитет матери как таковой, потому что эту женщину рассматривают не как человека, который дарует жизнь. Если мы говорим о женщине, которая вынашивает под своим сердцем своего ребенка личного. Поэтому, безусловно, вопрос этический, вопрос очень сложный. Но он церковью уже на него церковь ответила, что это есть искажение человеческой природы. Вопрос другой. Если человек не может, супруги, допустим, не могут иметь ребенка по каким-то моментам, да, по здоровью, по клиническим каким-то признакам, показаниям медицинским. Здесь все, если люди верующие, они все это решают со своими духовниками, со священниками. То есть есть вопросы, на которые нельзя ответить однозначно. Я ответил вот в общем, что, безусловно, это не приветствуется, это не благословляется. Почему? Потому что, еще раз говорю, есть нарушение законов нравственности. Поэтому здесь все-таки стоит быть очень аккуратными. Последствия этого какие будут еще, неизвестно. И как потом дальше жить этой женщине, которая родила ребенка и отдала его? Да, ведь бывает, да, когда это же женщина, которую используют, да, рождаются материнские инстинкты, появляются. И как с этими инстинктами быть? А они такие, что иногда доводят человека до уныния, до печали, даже до самоубийства. Вот я почему говорю нравственные, этические вопросы. Если нарушается этот закон, лучше к нему не прикасаться, не подходить. В продолжении темы. Природой предусмотрено, что женщина может рожать до определенного возраста, для того, чтобы она смогла воспитать ребенка. Сейчас мы видим, как замораживают яйцеклетки, и теперь женщина может иметь детей, используя суррогатное материнство, 80 лет и старше. И вот как к этому относится церковь, к такой процедуре? В Священном Писании есть исключение из правил. Когда пожилые, допустим, там Иоаким и Иоанна, бесчадствовавшие, да, рождают Пресвятую Богородицу. Родители Иоанна Предтечи рождают, да,
уже в очень преклонном возрасте, в принципе, детей не могло быть. Но тут, понимаете, те личности, которые они рождают, личности великие, личности библейские, вот, поэтому есть исключения из правил. Но все-таки я считаю, могу ли я так считать, как монах, но я считаю, что каждому возрасту должно быть свое. Если люди молоды, если у них есть здравие и предрасположенность, они должны обязательно увеличивать свою семью, рождать детей. Для этого и благословляется брак. Но если это уже преклонный возраст, для чего? Вопрос для чего? Потому что мы понимаем, что человек даже 80 лет, он не проживет 50 лет, чтобы обеспечить своего ребенка. Вот. Поэтому тоже вопрос такой обтекаемый, общий. Я бы ответил, что здесь тоже нужно все решать из благословения духовника, обращаться к священникам, которые могут наставить, вразуметь и дать дельный совет. А в общем, конечно, нужно над этим тоже думать. Спасибо. Следующий вопрос. Недавно умерла моя мама. Мы с ней были в ссоре. Я не успела попросить у нее прощения при жизни. Скажите, можно ли попросить у нее прощения сейчас и простит ли она меня? При встрече с вечностью все обиды проходят. Поэтому я думаю, что мама вас уже давно простила. Самое главное, чтобы вы сами себе сумели простить грех непочитания своей мамы. Потому что заповедь Божию «Чти, почитай отца и матерь твою» никто не отменял. И эта заповедь является основополагающей для счастья человека. Как написано, долголетен будешь, если ты почитаешь родителей, и благо тебе будет в этой земной жизни. Когда мы нарушаем заповедь почитания своих родителей, мы укорачиваем свою жизнь и делаем ее несчастной. Поэтому я думаю, мама простила, а что вам делать? Молиться за нее до скончания вашей земной жизни. Ставить свечи, поминовения, делать добрые дела во имя своей мамы, да, и, конечно же, помнить внутренне, просить у Господа Бога, прежде всего, прощения за то, что мы часто бываем очень грубыми, непонимающими, иногда в таких ссорах говорим какие-то очень жестокие и несправедливые слова. Поэтому молитесь за свою маму, я думаю, все наладится. А вообще надо при жизни успевать общаться. Да, обязательно. Наши зрители продолжают изучать Священное Писание. И поступил следующий вопрос. Изучаю Библию. Не могу понять, кто были жены Каина и Авеля. В Библии об этом не сказано, но это очень интересно. Нет, в Библии, конечно, сказано об этом. Почему? Потому что первоначально до какого-то времени, пока человечество было представлено совершенно небольшим количеством, братья брали в жены своих сестер. Это не считалось нарушением закона, как это считается сегодня. Но до определенного времени, когда люди уже расплодились, когда люди уже размножились по лицу земли, тогда от Бога пришла заповедь, которая прекращала такую практику. А что касается Каина и Авеля, вы знаете, что Каин Авеля убил своего брата, Авель был не женатым, по крайней мере, в Священном Писании об этом не упоминается, а Каин, он женился на своей сестре, и даже от этого брака был, если я не ошибаюсь, такой род каинитов. Вот. Что это за род, почитайте, очень интересно, кто от Каина потом впоследствии родился. Увидел в фильме эпизод, где сотрудники полиции допрашивали священника и заставили его дать показания против человека, полученные в ходе исповеди. У меня возник вопрос, существует ли в уставе церкви какое-нибудь положение, которое защищает тайну исповеди от подобных случаев? Безусловно, тайна исповеди не подлежит разглашению. Под страхом снятия сана священника, который эту тайну нарушает. Я хочу вспомнить, конечно же, наш синодальный период, время, когда церковь была частью государственной машины. Это практически, когда Петр I упразднил патриаршество, и на протяжении, по-моему, 300 лет, если не ошибаюсь, церковь управлялась коллегиально. Зачастую обер-прокурор синода, это был человек неверующий, неправославный, и такой человек определял жизнь в церкви. Это, конечно, было искажение вообще всей традиции христианского понимания вообще управления церковью. И вот я хочу сказать, что в синодальный период, если я не ошибаюсь, тут же существовал такой закон на уровне государства, что если к священнику приходил человек и каялся
в намерении значит, не спровергнуть правящий императорский дом, если это были заговорщики, если это было впоследствии, конечно, там появятся люди, которые будут называться революционерами. Поэтому, конечно, государство обязывало тогда священников доносить на то, что они услышали на исповеди. Сегодня, слава Богу, церковь пользуется этим правом, охраняет тайну исповеди. Поэтому, если вы смотрели фильм художественный, безусловно, там очень много зачастую есть вымысла и неправдоподобного представления о современной жизни и отношении вообще к таинству покаяния. Но еще раз хочу сказать, таинство покаяния и тайна того, что человек рассказывает священнику, эта тайна остается при священнике. Если только священник рассказал, то это снятие сана, то есть священник уже должен уйти и перестать быть священником. То есть может не бояться и смело идти исповедоваться. Да. Как церковь относится к гипнозу и какое влияние эта процедура оказывает на душу человека? Любое влияние на душу человека нужно соизмерять, с какой стороны оно идет. Вот смотрите, вы пришли в храм, вы совершаете молитву, вы подходите к таинствам, вы исповедуетесь, причащаетесь, и вы чувствуете, как Господь через свою божественную благодать прикасается к вашей душе. Человеку становится легче дышать. Внутренне, морально, духовно человеку становится легче жить. Мы видим, что это влияние Божьей благодати. И это хорошо, потому что это чистая, если можно сказать, это чистая сила. Но есть еще нечистая сила, которая может оказывать влияние на человека, если человек обращается к демоническим силам, к сатанинским силам, к тем, которые приносят только разрушение. Поэтому любое обращение, мы всегда говорим, еще в Ветхом Завете было сказано, обращение к гадалкам, обращение к ясновидящим, те, которые вызывают душу умерших и прочее, прочее. Это тоже является нарушением Божьей заповеди, когда человек отдает свою душу в руки нечистым духом, а те люди, которые, они просто марионетки, которые используют, иногда даже иконы ставят, и зажигают даже церковные свечи, и прочее, снимают с глаза, чего только сегодня не услышишь, не увидишь. Но это явное прикосновение к вашей душе демонических, сатанинских сил. Что касается гипноза, здесь нужно тоже быть аккуратным. Если это в медицинской используется направленности, потому что вы знаете, что есть люди, которые не подвержены этому влиянию и прочие условия, которые создаются. Но, конечно, безусловно, я бы не советовал пользоваться этими зачастую, может быть, безобидными вещами, но которые могут навредить действительно человеку. Поэтому с этими вещами тоже надо быть аккуратнее. Я помню, в 90-е годы были очень популярны гипнотизеры, которые даже выступали по телевидению. Но я еще раз хочу сказать, какой силой это все делается. Если это делается демонической силой, то, безусловно, да. Безусловно, это принесет опасность человеческой душе. В Библии говорится, не сотвори себе идола. Так. Почему современные церкви или часовни посвящены иконам, названным в честь святых, а не Богу? Давайте мы буквально кратко отвечу. Не сотвори себе кумира. Эта заповедь запрещала в Ветхом Завете изображение различных идолов в виде неизвестных богов, когда одухотворялись силы природы, люди кланялись птицам. Допустим, если мы берем Египет, который так или иначе соприкасался также с еврейским народом, мы знаем, что еврейский народ даже угонялся в египетский плен. И вот, допустим, в Египте существовал культ жабы, которая приносит удачу, и, кстати, сегодня и богатство. Сегодня в неких азиатских странах этот культ присутствует. Это языческий культ. Поэтому в Ветхом Завете вообще запрещалось изображение кумиров, то есть идолов. Часто люди идолами делают сами себя, когда себя ставят во главу угла. То есть это тоже такой этический момент, о котором мы всегда говорим. В Ветхом Завете запрещалось изображать божество. Но когда мы посмотрим, как строился Иерусалимский храм, то мы увидим, что стены Иерусалимского храма, которые украшали платы, были украшены райскими деревьями, они были украшены херувимами. То
То есть, понятно, ангелы – бесплотные существа, но люди их уже тогда представляли как юноши, как некие, да, такие красивые, с крыльями белоснежными. И храм Иерусалимский первоначально, он украшался херувимами, и крышка завета была украшена. То есть из священного изображения они допускались, но изображать божество было грех. Но когда наступил Новый Завет, а это напрямую связано с тайной Боговоплощения, Бог стал человеком. Бога никто никогда не видел, поэтому, безусловно, изображать божество было безумием. Но когда Бог стал человеком, когда Он стал таким же, как и мы, тогда и христиане начали изображать. И это мы увидим, изображать и Иисуса Христа, и Пресвятую Богородицу. Первоначально, конечно, это были совершенно такие символические изображения. В катакомбах, римских катакомбах мы с вами увидим до сих пор, как первые христиане украшали изображениями свои молитвенные помещения. Поэтому здесь нет противоречия ветхозаветному запрету на «не сотвори себе кумира», то есть не сделай себе идола из бревна, из золота, из серебра. Не изображай ни человека вымышленного, да, как это мы видим в греческой мифологии, допустим, а впоследствии в римской системе религиозной. Не кланяйся ни птицам, не кланяйся ни животным. Вот в чем был запрет ветхозаветной заповеди. А когда мы строим храмы, часовни, то это тоже древняя традиция почитания своих героев, святых или изображения, или святых, или воспоминаний евангельских событий, потому что мы видим, что часто храмы называют в честь каких-то событий. Свято-Троицкий собор, да, мученики, да, или, допустим, Свято-Троицкий собор, то есть собор, который церковь, которая посвящена событию, дню схождения Святаго Духа или дню Святой Троицы. И почитание святых – это тоже древность, это древность, которая уходит в первые века христианства. Поэтому называть в честь кого-то храмы, церкви, это не есть нарушение заповеди, это всего лишь та древняя традиция, которая сохраняется в христианской церкви. То есть ничего страшного в этом нет. Это наша традиция. Вот, кстати, мы же называем улицы. Улица Советская, улица Волховская, там, какой-то там Кутузовский проспект. Мы же это всего лишь обозначение. Тоже и здесь, когда воздвигают храм, уже определяют, люди определяют, в честь кого он будет построен, в честь кого он будет прославлять, чье имя он будет носить. Потому что без имени, да, даже и корабль не ходит по морю, понимаете, без имени даже человек не живет, человеку родители нарекают имя, используя свою родительскую власть. Также храмы Божии нарекаются через освящение, через рук епископов, нарекаются в память или святого, или события, да, которое будет неотъемлемо вспоминаться при совершении богослужений христианами в этом молитвенном здании. Следующий вопрос. В России есть закон о наличии права гражданина на отправление религиозных обрядов. А могут ли священники приходить в тюрьмы к заключенным для совершения таинств? Такой интересный вопрос. У нас даже есть специальные соглашения, которые подписываются с учреждениями, да, исправительного характера и епархиями, в которых прописывается действие, когда в колониях, в тюрьмах открываются церкви, когда к заключенным может прийти священник. Но вы понимаете, что здесь, что очень важно, сегодня священники идут в тюрьму, сегодня священники идут к заключенным, чтобы хотя бы их, вот этих людей, которые оступились, которые нарушили закон, но они остаются людьми. И, кстати говоря, почему-то вот вопрос задается, почему многие, находясь там, в этих местах заключениях, приходят к Богу, приходят к вере, становятся верующими. Потому что все равно происходит переосмысление твоей жизни. Иногда твой, да, проступок твой, а иногда великое падение, потому что есть же грехи, как убийство. Это грех, который, не знаю, насколько он изживается в душе человека. Но это то, что вот не убей. Это же самая такая важная заповедь тоже в Декалоге, одна из важных. Не лишай жизни другого человека.
Вот. Поэтому сегодня священнослужители нашей Русской Православной Церкви, безусловно, подготовленные, неподготовленному священнику ходить в учреждение отбывания наказания нельзя. Туда идут подготовленные наши батюшки, которые служат богослужения, которые крестят, которые причащают. Если в учреждении есть храм или часовня, они обязательно встречаются с заключенными, да, и прочее, прочее. То есть это вопрос сегодня закрыт, можно сказать, потому что запрещение или какого-то... Любой человек может позвать как православного священника, так и священнослужителя, допустим, который совершает ислам, допустим, да. То есть, пожалуйста, я уверен, что желание человека, оно всегда будет исполнено. В прошлом году, в конце мая, в стенах Никольской обители проходил фестиваль патриотической песни «Мое Отечество». Я помню это мероприятие, все было замечательно. И скажите, пожалуйста, в этом году, сейчас, вы планируете что-либо подобное? Действительно, 28-29 мая мы принимаем у себя на территории, вы обозначили организатора «Мое Отечество», это петербургское объединение, но для нас это объединение проводит фестиваль патриотической песни «Никольская звезда». Это не просто фестиваль, это еще фестиваль-ярмарка, потому что мы приглашаем на фестиваль участвовать детей. Это приезжают дети из разных районов Ленинградской области, которые поют патриотические песни, читают стихи о своей родине, о нашем духовном наследии. Мы очень ждем, что в этот день, особенно в воскресенье, когда будет вот этот завершающий небольшой концерт, мы ставим возле нашей Тихвинской часовни скамейки, мы выносим необходимую аппаратуру, и дети в стенах монастыря прославляют свою любовь к своей родине. Они читают, еще раз хочу сказать, стихи, которые трогают за душу часто. Дети, которые прославляют любовь к своей родной земле, в том числе Святой Руси. А если мы берем Старую Ладогу, то совершенно, я считаю, грех не проводить такие мероприятия именно здесь, на древней земле, где началось наше государство, где пошло, так сказать, начало нашей Святой Руси. Поэтому мы вот 28-29 принимаем гостей. Мы очень будем рады, если кто-то из близлежащих районов приедут к нам погостить и поучаствовать в этом мероприятии. Но, конечно же, буквально через неделю будет проходить еще одно очень первая ласточка, удивительное событие. Вы знаете, что мы сегодня сотрудничаем с Союзом художников Петербурга и Ленинградской области, и к нам приезжают художники, чтобы поработать, пожить какое-то время, написать великолепные работы. Тем более здесь есть. Здесь что есть писать и что посмотреть. Поэтому 5 июня открывается выставка работ художников, петербургских художников, которые специально привезут на эту выставку картины, свои работы, выполненные в разной технике, выполненные и посвященные монастырю нашему. Тем более этот год посвящен 20-летию возрождения монашеской обители. И вот каждый месяц, июнь, июль практически и август, у нас будут в нашем великолепном вот этом небольшом зале, который посвящен Александру Невскому, будут проходить выставки художников. Поэтому все желающие могут прийти, посмотреть эти картины. Возможно, кто-то захочет пообщаться с авторами, потому что авторы будут присутствовать на выставке. И, безусловно, кто-то даже захочет приобрести какую-то картину себе в подарок. Это великолепная возможность. А может быть, кто-то захочет сделать подарок монастырю, купить картину и подарить монастырю для того, чтобы у нас в нашей обители формировался фонд картин. Кстати говоря, тоже вот такая вот, да, творческий подход. Если у нас будет сформирована коллекция картин, мы с этими картинами можем ездить и по России, и показывать нашу красоту нашей Ладоги, и прославлять древность нашей земли и нашего монастыря. Поэтому очень много планов. Самое главное, что Бог дал нам силы все это реализовать. И, безусловно, мы ждем гостей. Приезжайте, приходите. Я думаю, что это будет очень интересно. И самое главное, это будет полезно
для духовной жизни любого человека, который соприкасается с такими великими святынями, как Староладожский, Никольский монастырь, ну и другие святыни нашей Волховской земли. И тем более красота Ладоги, она бесконечна, безгранична. Ну, я прошу в конце передачи обратиться к нашим телезрителям. Дорогие братья и сестры, я всегда посылаю вам из стен нашего Староладожского монастыря только хорошие благопожелания. Пускай Господь хранит вас на всех путях вашей жизни. Я хотел бы пожелать всем мудрости, терпения и самое главное, о чем должен помнить любой христианин. Мы не только должны исполнять заповеди Божии, которые являются смыслом, центром нашей жизни, но мы должны, безусловно, оставаться личностями с большой буквы, быть милосердными, сострадательными к другим, и тогда действительно мир и благополучие будут присутствовать в наших семьях и в нашей жизни. Храни всех Господь. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интереснейшую беседу. Время пролетело незаметно. Дорогие друзья, присылайте вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. Вы смотрели передачу «Беседы у камина». Всего доброго и до встречи. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное.